Медик перечислила основные ошибки при лечении кашля. Принято считать, что кашель – это признак инфекционного заболевания. Многие пациенты в таких ситуациях решают не обращаться к медикам, а самостоятельно решать проблему. Это большая ошибка, поскольку далеко не всегда кашель сигнализирует о простуде. Об этом заявила пульмонолог Анастасия Смотрова, пишет Москва-24. Медик пояснила, что при появлении кашля нужно пройти обследование, чтобы были выявлены причины недомогания. Она напомнила, что при этом следует учитывать, что в человеческом организме присутствует множество кашлевых рецепторов. Например, в глотке или даже в желудке. Процессы, которые происходят в них, способны спровоцировать кашель. Обычные сиропы или таблетки тут не спасут. Что касается более частых причин, то доктор Смотрова выделила синусит или воспаление других лор-органов. Запускать проблему нельзя, поскольку это может привести к серьезным последствиям, к примеру, к разрушению костей, которые покрывают околоносовые пазухи, или менингиту.